Так, всех приветствую. Сейчас еще ждем 2 минуты, и мы начнем. Ну что ж, все время настало. Всех приветствую. На связи Марат из медицинского проекта «Реклин». И сегодня для вас у нас такой образовательный эфир для педиатров. Причины затяжного кашля у детей. Наш спикер сегодня — это Анисимова Мария Алексеевна, педиатр, детский пульмонолог. Мария, привет. Здравствуйте. Да. Ну что ж, я скажу такую краткую вводную. Мария сейчас прочитает нам интересную лекцию. Если у вас есть какие-то вопросы, вы пишите. И в конце обязательно мы на них ответим. Здесь есть при трансляции возможность, есть чат. Поэтому, Мария, не смею задерживать. Поехали. Да, здравствуйте еще раз всем. Ну, кратко обо мне написано. Я педиатр, детский пульмонолог, имею опыт работы как в амбулаторном звене, так и в многопрофильном детском стационаре. И сегодня мы обсудим такую актуальную тему, поскольку кашель является одним из самых частых симптомов как в амбулаторной, так и в госпитальной практике. Он служит одним из, ну, наверное, топовых поводов для обращения родителей пациентов, особенно раннего возраста, за медицинской помощью. Большинство острых и хронических бронхолегочных заболеваний почти всегда сопровождаются кашлем, а пациенты с хроническим кашлем неясной этиологии составляют до 38-40% больных в практике педиатра. И на сегодняшнем эфире мы обсудим частые причины затяжного кашля у детей, поговорим о современных подходах к обследованию таких пациентов. В рамках эфира также коротко обсудим патофизиологические аспекты кашля. Может ли быть кашель нормой, не требующий вмешательств, и по каким критериям в первую очередь следует оценивать длительный кашель. Также поговорим о спектре причин, разберем важные вопросы при сборе анамнеза, алгоритм обследования и общие принципы лечения детей с затяжным кашлем. Что же такое кашель? Кашель — это защитный сложно-рефлекторный акт, характеризующийся резким нарастанием внутригрудного давления за счет синхронного напряжения дыхательной и вспомогательной мускулатуры при закрытой голосовой щели с последующим ее открытием и толчкообразным форсированным выдохом, при котором из дыхательных путей удаляется их содержимое. В основе кашля лежит сложный рефлекс с эфферентными путями от кашлевых рецепторов к так называемому кашлевому центру, расположенному в продолговатом мозге, и эфферентным звеном рефлекса, которые передают импульс к эффекторам, включающим дыхательные мышцы. Вот перед вами такая схема, адаптированная мною из черно-белой схемы в исследованиях, которые я нашла. Если коротко, то вот здесь вот афферентная часть дуги, она образована волокнами не только блуждающего нерва, как показано на картинке, но и тройничного, языкоглоточного, верхнего гортанного нервов. Кашлевые рецепторы в дыхательных путях представлены двумя типами основными нервных окончаний. Это быстро адаптирующиеся РАР-рецепторы, их также называют ирритантными, поскольку они реагируют в первую очередь на химические раздражители, термические, механические. И второй тип — это Си-волокна, которые стимулируются различными провоспалительными медиаторами, как показано на картинке. Это нейропептиды, субстанция Пи, нейрокинин А и другие.
Отдельно выделяют также САР-рецепторы медленной адаптации, которые играют роль в контроле ритма дыхания, тонуса гладких мышц дыхательных путей, системного сосудистого сопротивления и частоты сердечных сокращений. Возникающий при раздражении рефлексогенных зон импульс передается в кашлевой центр, расположенный в продолговатом мозге, как я уже сказала, и рефлекторная дуга замыкается эфферентными волокнами возвратного гортанного нерва, диафрагмального и спинномозгового нервов, идущих к мышцам грудной клетки, диафрагмы и брюшного пресса. Ну вот на данном слайде можно увидеть те самые рефлексогенные зоны, с расположенными в них кашлевыми рецепторами. Вот даже по этому списку можно понять, насколько иногда бывает сложно отдифференцировать причину кашля, так как кашлевые рецепторы расположены во многих структурах. И это создает трудности при диагностике. При воспалительном процессе в дыхательных путях происходит перестройка слизистой оболочки, в том числе эпителия, значительно увеличивается количество бокаловидных клеток, повышается вязкость слизи, ее физико-химический состав меняется и нарушается тем самым дренажная функция дыхательных путей, которую в норме обеспечивает мукоциллярный клиренс и перистатика мелких бронхов. Все это представляет собой тот самый воспалительный процесс в дыхательных путях, который может быть вызван самыми разными условиями. В физиологических условиях кашель играет лишь вспомогательную роль в процессах очищения дыхательных путей при работающих ранее упомянутых мною механизмах. На следующем слайде представлена схема единого воспалительно-рефлекторного механизма кашля, представленная в 2015 году Майклом Шилдсом из Балтиморского университета Хопкинса и доктором Джерардом Доерти. На схеме видно, что рефлекторный механизм кашля в норме может обнаруживаться даже к 21 дню болезни от начала течения в фазе выздоровления за счет прогрессирующей гиперчувствительности рецепторов кашлевых даже уже при отсутствии воздействия раздражителя. Когда же кашель является нормой? Вот посмотрите на это утверждение. Здоровые дети школьного возраста без респираторных заболеваний могут кашлять примерно 11 раз в день без каких-либо других симптомов. Другие исследования утверждают, что ранее здоровые дети могут кашлять 34 раза в течение суток, и эти нормальные эпизоды кашля могут вызывать нередко беспокойство у родителей, приводить к ненужным диагностическим и лечебным, так скажем, телодвижениям. Важно проводить санпросвет-работу и объяснять, насколько это вообще в наших силах, что не любые проявления у ребенка требуют специфического лечения, вообще никакого не требуют порой. Какой же кашель может считаться затяжным? В первую очередь хочется сказать, что затяжным, наверное, он называется только в отечественной литературе, поскольку в зарубежной литературе кашель, который не острый, он весь называется хроническим. Только, наверное, при упоминании конкретного заболевания, затяжной бактериальный бронхит, о котором мы позже поговорим, есть слово protracted, это значит, что он затяжной именно. А так вообще, по данным зарубежных авторов, у детей до 14 лет кашель считается хроническим, если длится более 4 недель. У детей старше 14 лет он может длиться до 8 недель, прежде чем будет называться хроническим. Российские педиатры, обсуждая этот вопрос в рамках педиатрического респираторного сообщества, сошлись во мнении, что у детей кашель длительностью 4-8 недель следует считать затяжным, а более 8 недель хроническим. Также важно учитывать наличие тревожных симптомов при длительном кашле. К ним относятся внезапные эпизоды удушья, прогрессирование кашля, снижение массы тела, ночная потливость, кровохарканье. В таких ситуациях мы думаем в первую очередь о туберкулезе, намек такой. Замедление роста. Признак Шамрота – это те самые барабанные палочки и часовые стекла, о которых мы еще помним из институтской программы.
на занятиях по пропедевтике, по внутренним болезням, по терапии, аномалии строения грудной клетки, кашель при рецидивирующей пневмонии в анамнезе, кашель, начавшийся в неонатальном периоде, такой плохой прогностический признак, дисфагия, одышка и влажный кашель более 3-4 недель. При этих тревожных симптомах, конечно, мы не говорим о том, что это может являться нормой, и следует незамедлительно начать диагностический поиск. Оценивая кашель, необходимо учитывать следующие критерии. В первую очередь это продуктивность, сухой кашель или влажный. Но влажный, продуктивный, да, можно сказать, что синонимы, однако продуктивным кашель может называться тогда, когда он заканчивается откашливанием мокроты. И правомерно называть продуктивным кашель только у детей старше 7 лет, так как дети до этого возраста зачастую не умеют достаточно откашливаться. Также следует оценивать время появления и его продолжительность. Время появления кашля. Если кашель исключительно дневной, то это может быть предиктором психогенного кашля. Утренний кашель чаще всего сопровождает ринофарингит на фоне острой респираторной вирусной инфекции, аденоидит с постназальным затеком, хронические заболевания легких. При приеме пищи это кашель, который возникает при дисфагии, при трахеопищеводном свище. Ночной кашель чаще всего сопровождает гастроэзофагеальную рефлюксную болезнь, бронхиальную астму, застойную сердечную недостаточность и другие заболевания. После физической нагрузки кашель чаще всего возникает при наличии бронхиальной астмы. В рамках нескольких исследований была выведена средняя продолжительность кашля при следующих инфекциях. Коклюш. В среднем кашель продолжался 118 дней. Хотя мы привыкли к такому поэтическому названию 100-дневный кашель, но вот немножко больше 100 дней получилось, средняя продолжительность. При ОРВИ, то есть постинфекционный кашель, может длиться в среднем до 70 дней. При инфекции, вызванной микоплазмопневмония, 39 дней в среднем. Итак, далее мы уже приступаем к обсуждению спектра причин затяжного кашля, и они, конечно, разнятся при сухом и продуктивном кашле у детей разного возраста. И одной из наиболее часто встречающихся причин затяжного сухого кашля является коклюш. Чаще всего заболевание вызывается бактерией Bordetella pertussis или коклюшная палочка. Хотя за границей на самом деле заболевания тоже не разделяют на коклюш и паракоклюш, поэтому Bordetella parapertussis и Bordetella bronchoseptica также являются в международном сообществе возбудителями этого заболевания. Кашель при коклюше сухой, надсадный, непрерывный, вызван токсинами коклюшной палочки, которые раздражают кашлевой центр в головном мозге. То есть эта нам информация позволяет сделать вывод, что причина кашля внелегочная. Значит, помогать при таком кашле сделать его более продуктивным, каким-то образом откашляться различными препаратами абсолютно бесполезно. Инкубационный период после заражения обычно составляет от 7 до 10 дней, но может длиться 3 недели или дольше. Значит, течение коклюша подразделяется на несколько фаз. Первая фаза катаральная, которая длится до 2 недель и характеризуется неспецифическими симптомами, такими как общее недомогание, насморк, легкий кашель, незначительное повышение температуры. Может наблюдаться иногда и, как сказать, температура может быть, но высокая температура встречается редко. Пароксизмальная фаза начинается на 2-й неделе болезни и продолжается до 6-8 недель и более. И здесь как раз выступает на первый план характерный симптом. Это пароксизмальный кашель, представляющий собой серию сильных интенсивных приступов кашля, которые возникают во время одного выдоха. И фаза выздоровления. Фаза выздоровления характеризуется постепенным уменьшением частоты и интенсивности кашля. Обычно она длится 1-2 недели, но может затягиваться.
Двумя ранними проявлениями, указывающими на коклюш, являются повышенное слезотечение и покраснение конъюнктивы. Ну, хорошо, если все вот так вот замечательно укладывается в книжную, назовем это так, клиническую картину. Ну, конечно, бывает не всегда все так однозначно. А, Ну и учитывая эпидемиологическую обстановку последних лет, все-таки, да, миграцию населения, охват вакцинации, какие-то проблемы с поставками вакцин, необходимо исключать с помощью лабораторных методов диагностики коклюш у любого ребенка с длительным кашлем. Даже если ребенок привит или уже болел, это не исключает возможность заболеть коклюшем. Последние годы, так как иммунопрофилактика зачастую проводится бесклеточными вакцинами, поэтому иммунитет нестойкий. Вакцинация в России начинается с 3 месяцев, в некоторых странах с 2 даже месяцев, так как заболевание может быть смертельно опасным для маленького ребенка вплоть до остановки дыхания. На представленных схемах вы видите диагностический алгоритм в зависимости от продолжительности симптомов коклюша. Так, при длительности симптомов менее 2 недель, хотя в такие сроки мы, конечно, редко думаем об этом заболевании, поскольку катаральная фаза не отличается специфическими симптомами. В этот период предпочтительными тестами является ПЦР-исследование и посев содержимого носоглотки на возбудители коклюша. При длительности симптомов от 2 до 4 недель предпочтительно ПЦР-тестирование. Симптомы более 4 недель требуют серологической диагностики. Обратите внимание, что прямая ПЦР более точная и надежная, чем ПЦР, выполняемая в рамках мультиплексного анализа. И ПЦР и посев следует проводить на образце из носоглотки. Следующая причина затяжного кашля – это различные фенотипы бронхиальной астмы. Также хочется отметить, что бронхиальная астма может скрываться вот в обычной бытовой практике педиатра под формулировками, например, аллергический бронхит или рецидивирующий бронхит, или еще угрожаем по бронхиальной астме. И поэтому, если вы встречаете такого ребенка, у которого в анамнезе есть такие формулировки, либо в медицинской документации вы видите такие записи, то это уже такой важный сигнал, звоночек, потому что скажем так, нет достоверного какого-то золотого стандарта диагностики бронхиальной астмы. Это все равно заболевание, которое, вот диагностика которого складывается из совокупности симптомов и периодически подтверждается инструментальными исследованиями. Для таких пациентов характерны эпизоды свистящего дыхания, одышки. Кашель может быть сухим или с незначительным количеством мокроты, досаждающим, нарушающим повседневную активность или сон. Провоцируется физнагрузкой, холодным воздухом, гипервентиляцией, которая тоже может быть при физнагрузке, резкими запахами, респираторными инфекциями. Основные диагностические исследования для подтверждения бронхиальной астмы в основном проводятся с 5-летнего возраста, но некоторые дети не могут адекватно следовать инструкциям во время выполнения тестов и в более старшем возрасте, отчего результаты могут быть не всегда объективными. Бывает также, что у детей с бронхиальной астмой наблюдаются вполне нормальные результаты спирометрии, а клиника астмы при этом есть. Такое бывает более чем в половине процентов случаев. Неспецифическим признаком аллергической астмы, спровоцированной сенсибилизацией к клещам домашней пыли, может являться усиление симптомов во время сна. Не только ночного, но и дневного, что важно. Существует также кашлевой вариант бронхиальной астмы, CVA, при которой кашель является чуть ли не единственным симптомом заболевания, однако отмечается улучшение от специфической базисной терапии. На кашлевой вариант приходится от 25 до 42% случаев длительного кашля. Это довольно высокий процент. Как я уже сказала, не существует золотого стандарта, благодаря которому можно было бы установить диагноз астмы достоверно, поэтому терапия в основном, особенно в детской популяции,
что называется экс-ювантибус, то есть основано на оценке результатов проведенного уже лечения в ретроспективе. А, Пациенты с бронхиальной астмой нередко коморбидны и имеют сопутствующие заболевания, в том числе аллергической природы. К таким заболеваниям часто может относиться аллергический ринит, хронический риносинусит с полипозом и без, атопический дерматит и эозинофильный эзофагит. Ну, конечно, другие тоже могут встречаться. Вообще, в принципе, не только аллергической природы, но и других органов и систем поражения. Контроль над сопутствующим заболеванием может облегчить течение симптомов и бронхиальной астмы. Вот на фото справа вы видите такой патогномоничный симптом аллергического ринита, аллергический салют. Заболеваемость бронхиальной астмы с каждым годом растет и на данный момент составляет около 7% населения Российской Федерации. Однако большому проценту больных и взрослых, и детей с легкой бронхиальной астмой диагноз не выставлен, так как они не обращаются своевременно к специалистам, принимая неспецифические симптомы астмы, это хрипы, кашель, заложенность грудной клетки, за проявление простуды и не получают необходимого лечения для предупреждения прогрессирования симптомов. Ну и, соответственно, когда они уже обращаются за помощью, им требуется терапия более высокой ступени, и это уже не легкое течение. Следует помнить, что наличие 3 и более бронхообструктивных синдромов у ребенка за год на фоне ОРВИ или каких-то других триггеров является показанием для пробного назначения ребенку базисной терапии длительностью от 3 месяцев. Следующая причина – это постинфекционный кашель, или его еще называют остаточный кашель после ОРВИ. После перенесенной острой респираторной инфекции кашель может сохраняться с разной степенью интенсивности от 3 до 8 недель. До 40% детей школьного возраста продолжают кашлять в течение 10 дней после простуды. При этом у 10% детей дошкольного возраста стойкий кашель наблюдается через 25 дней. Вот вы видите схему справа, и она нам напоминает довольно немало ту схему, которую я показывала в начале, с единым воспалительно-рефлекторным механизмом кашля. Тоже здесь, видите, к 21 дню еще до сих пор может обнаруживаться кашель, ну вот даже по некоторым исследованиям, даже через 25 дней. Наиболее часто постинфекционный кашель вызывают такие возбудители, как респираторно-синцитиальный вирус, аденовирус, риновирус, вирусы гриппа и парагриппа, микоплазменная инфекция, которая не является вирусной, но тоже в этой структуре встречается. И, конечно, коронавирусы. Вот здесь на таблице, на слайде представлена таблица с адаптированными результатами исследований наших китайских коллег, в которых отражены некоторые закономерности в частоте встречаемости нескольких респираторных вирусов у детей разных возрастных групп. Так, аденовирус чаще всего обнаруживался у детей в возрасте от 3 до 6 лет и встречался в основном в весеннее время. Грипп А и Б чаще обнаруживался у детей более старшей возрастной группы, старше 6 лет, и пик его приходился на зимние месяцы. Детей до года чаще всего поражал РС-вирус в осенние месяцы. Причиной такого кашля постинфекционного может являться разрушение эпителия и воспаление, вызванное нейтрофилами и лимфоцитами. Воспаление слизистой оболочки способствует выработке слизи, стимулирующей кашлевые рецепторы. В большинстве случаев, если кашель продолжается более 8 недель, нужно искать другую причину. Ну, исключение – это коклюш. То есть он вроде как и постинфекционный, но не совсем отдельное заболевание. Микоплазменную инфекцию следует также учитывать при появлении кашля у детей школьного возраста или подростков. Следующая причина немножко выходит за рамки пульмонологии и является дискутабельной в плане своего практического значения среди причин затяжного кашля. Речь идет о гастроэзофагальной рефлюксной болезни.
К частым проявлениям ГЭРБ со стороны желудочно-кишечного тракта относят рецидивирующую регургитацию или срыгивание, дистоническое положение шеи у младенцев, изжога, боль в эпигастрии у детей старшего возраста. Следует отметить, что ГЭРБ может являться значимой причиной кашля только в 10% случаев. И в настоящее время не рекомендовано начинать лечить ГЭРБ как причину затяжного кашля эмпирическим назначением антацидов без наличия симптомов заболевания со стороны пищеварительной системы. О чем вообще идет речь? О том, что приходит ребенок, который долго кашляет к педиатру или, может быть, к какому-то уже смежному специалисту, не подтверждается самая частая аллергия, да, там не подтверждаются, не находятся какие-то свидетельства о том, что это был инфекционный процесс, связанный с микоплазмой, ее часто исключают с той же коклюшной инфекцией. И вот следующим в топе является именно ГЭРБ почему-то, хотя вот лор-органы тоже часто задействованы в причинах затяжного кашля, но сразу вот исключают ГЭРБ, и как исключают? Опять же, диагностика ГЭРБ в определенных возрастных группах инструментальная затруднена, и поэтому просто берут и назначают эмпирические антациды. Если симптомы не уходят, то говорят, наверное, вы мало пили, таблетки, курс был недостаточно продолжительный. Говорят, пейте дальше. Но на самом деле, конечно, статистически ГЭРБ незначимая причина, как обособленная причина затяжного кашля. Исключение составляют пациенты с установленной бронхиальной астмой без адекватного ответа на базисную терапию, так как я уже говорила, зачастую у этих пациентов имеет место коморбидность, то есть сочетание нескольких хронических патологий, и в этой ситуации ГЭРБ будет выступать не как причина кашля, а как маркер неконтролируемого течения бронхиальной астмы. То есть в основном ГЭРБ никогда не приходит один, если можно так сказать. Поэтому он идет как дополнение, как отягощающий фактор, нежели основная причина затяжного кашля. Далее у нас на очереди, наверное, такая самая значимая в моей презентации причина, поэтому я на ней остановлюсь подробнее, потому что, как вы уже видите, жирным шрифтом выделено, является причиной длительного кашля в 40% случаев. Это затяжной бактериальный бронхит. К данному понятию относится кашель, который длится более 4 недель при отсутствии хронической бронхолегочной и иммунной патологии, то есть муковисцидоз, иммунодефицитное состояние, первичная целлярная дискинезия, врожденные пороки развития бронхов и другие. Есть мнение, что данная патология присуща только взрослым, но исследования последних лет гласят, что это не совсем так. Причиной затяжного бронхита бактериального является бактериальная инфекция нижних дыхательных путей, благодаря которой в дыхательных путях образуются биопленки бактерий за счет интенсивной нейтрофильной воспалительной реакции. Чаще других затяжной бактериальный бронхит вызывают пневмококк, гемофильная палочка, Moraxella catarrhalis и золотистый стафилококк. Что же характерно клинически для затяжного бактериального бронхита? Это начало болезни с острой ОРВИ или пневмонии, влажный кашель более 4 недель, возраст детей от 6 месяцев до 14 лет, но пик приходится на возраст от 3 до 7 лет. Чаще это мальчики, дневной и ночной кашель, то есть нет разделения на какое-то конкретное время суток, кашель в положении лежа и утром при пробуждении, чем-то напоминает кашель курильщика, хотя, конечно, с курением может быть не связан в данной ситуации. Усиление на фоне повторного рецидива острой респираторной инфекции и при физической нагрузке. Затруднения при дыхании. Обычно аускультативные симптомы отсутствуют, но могут обнаруживаться грубые хрипы, которые даже иногда слышны на расстоянии. Чуть позже расскажу, почему может так быть. Также могут обнаруживаться свистящие хрипы при аускультации, даже до половины
случаев, да, до 48%, как показано на слайде. Но при таких симптомах нередко в половине случаев диагностируется бронхиальная астма. То есть, ну, случайная находка получается. Затяжной бактериальный бронхит становится триггером и манифестирует бронхиальную астму. То есть наступает даже улучшение от назначения ингаляционных стероидов. Что еще характерно? Неэффективность коротких курсов антибиотиков. То есть, конечно, ну, я думаю, что в большинстве регионов амбулаторные педиатры в поликлиниках нередко грешат назначением необоснованным антибактериальной терапии. И вот здесь как будто бы оно и обосновано, но это должен быть длительный курс от 2 недель до 1 месяца. Поэтому если, например, вы использовали антибиотик широкого спектра действия в каких-то коротких курсах, да, там, ну, например, до 7 дней, то это просто может быть неэффективно при данной патологии. Или тем более любимый антибиотик педиатров за его короткие курсы и удобство применения у маленьких детей, азитромицин, сумамед, просто, как вы видели по спектру основных возбудителей, вообще никакого влияния не оказывает в данной ситуации. То есть вы что пили, что не пили его. Но зато эти антибиотики могут смазать картину при лабораторных исследованиях, в частности, мокроты. Тоже сейчас об этом поговорим. Значит, возраст клинической манифестации затяжного бактериального бронхита — это в 60% 3-7 лет, ну и в 21% это 7-18 лет. Кашель при затяжном бактериальном бронхите развивается преимущественно в осенние месяцы. Более чем в половине случаев продолжительность кашля до начала лечения может составлять более 8 недель. При инструментальной диагностике на рентгенограмме органов грудной клетки может встречаться зачастую ничего. Отсутствие изменений — это самое частое, что может встречаться. Но также может обнаруживаться утолщение стенок бронхов, усиление легочного рисунка, перебронхиальные изменения, сегментарные ателектазы. И в дополнение к этому уже на КТ органов грудной клетки могут быть обнаружены бронхоэктазы, дилатация бронхов и слизистая пробка. При фибробронхоскопии обнаруживается слизистая или гнойная гиперсекреция, вязкий секрет, обтурирующий бронхи, отечная слизистая и даже трахеобронхомаляция. Ну вот по поводу вязкого секрета, обтурирующего бронхи, как раз почему могут быть слышны эти грубые дистантные хрипы, да, иногда свистящее дыхание. Ну, это субъективное описание пациентов, но все-таки почему это слышно, если здесь нет таких механизмов, которые могли бы приводить к бронхоспазму? Потому что как раз-таки происходит ну, то есть перекрытие дыхательных путей не за счет воспаления в стенках бронха, как это бывает при аллергических заболеваниях, а за счет именно обтурации слизью. То есть перекрыт просвет, и может быть вот этот вот свист, похожий на астматический, и грубые дистантные хрипы. Также к методам диагностики относятся посев мокроты или жидкости бронхоальвеолярного лаважа, посев орофарингеального мазка. Ну, тут написано 50% только высев. То есть, как бы, получается, не очень эффективный метод, но из-за того, что, опять-таки, очень часто пациент, когда к вам попадает с затяжным кашлем, он уже, скорее всего, лечился антибиотиками, но короткими курсами, либо неподходящей группы, уже картина не так ясна и прозрачна, как вот написано в данном алгоритме, и поэтому, если вы сделаете посев еще откуда-нибудь, то будет больше вероятности, что обнаружите возбудителя. Хотя, конечно, это может быть и неэффективно. Цитологическое исследование мокроты может обнаруживаться нейтрофилез. Для улучшения диагностики рекомендуется посев содержимого бронхов из пятого долевого бронха и язычкового бронха. Далее, значит, есть
разработаны такие определения, специфические понятия определения затяжного бактериального бронхита, по которым можно установить диагноз. Клиническое определение характеризуется наличием влажного кашля более 4 недель, отсутствием других причин влажного кашля или так называемых cough pointers. Кашель прекращается после лечения антибиотиками в течение 2 недель. Микробиологическое определение – это наличие влажного кашля более 4 недель, отсутствуют другие причины влажного кашля. При микробиологическом исследовании жидкости бронхоальвеолярного лаважа обнаруживается микробная культура в 10 в четвертой степени, либо то есть больше или равно. Кашель прекращается после лечения антибиотиками в течение 2 недель. При пролонгированном затяжном бактериальном бронхите кашель или клинические или микробиологические критерии, то есть из ранее упомянутых выше, и также кашель прекращается через 4 уже недели антибактериальной терапии. И рецидивирующий затяжной бактериальный бронхит – это повторные эпизоды заболевания более 3 раз в год. Но это, конечно, уже больше характерно для взрослой популяции. И вот, наконец, симптомы, исключающие диагноз затяжной бактериальный бронхит или так называемые cough pointers. К пульмонологическим симптомам таким относятся боль при дыхании, кровохарканье, кашель с рвотой, также кашель стаккато, это отрывистый, звонкий такой кашель может встречаться при внутриутробной инфекции, хламидийной пневмонии, реализованной в период новорожденности. Характерно также для такого заболевания наличие конъюнктивита у младенца, как такой патогномоничный признак. Кашель с рождения. Здесь мы исключаем врожденные пороки развития, рецидивирующие пневмонии, гипоксия, цианоз, легочная болезнь в анамнезе, это бронхолегочная дисплазия или инородное тело, одышка при физической нагрузке, одышка в покое, стридер, свистящее дыхание, аномалии функции внешнего дыхания, аномалии на рентгенограмме и деформация грудной клетки. К системным таким симптомам относятся врожденный порок сердца, барабанные палочки, гипотрофия, связь кашля с приемом препаратов, неврологические нарушения, лихорадка, иммунодефицитное состояние, затруднения при кормлении, контакт с больным туберкулезом или лор-патология. Здесь алгоритм диагностики затяжного бактериального бронхита. Я думаю, что можно просто потом поподробнее посмотреть. Здесь сокращение, я думаю, понятно. То есть рентгенограмма органов грудной клетки, функция внешнего дыхания, все остальное, в принципе, можно догадаться. То есть, это кусочек из большого алгоритма по диагностике хронических вообще кашля у детей. Поэтому далее будет, скажем так, схема прародитель. Дальше. Затяжной бактериальный бронхит, он стал таким в медицинском сообществе дискутабельным очень заболеванием, которое породило разного рода дискуссии о своей природе. И к перечню таких вопросов относятся следующие. Затяжной бактериальный бронхит – забытая или новая болезнь. Определение затяжного бактериального бронхита было впервые дано в 2006 году. Однако не совсем правомерно называть этот диагноз новым, так как его патогенетический механизм и раньше приводил к подобным прецедентам у детей и взрослых. Следующий вопрос – это является ли ЗББ следствием иммунодефицита? Почему у одних возникает продолжительный кашель, а у других нет? Следующий вопрос – следствие ограничения использования антибиотиков при ОРВИ? Знак вопроса. Есть ли связь в некотором контроле на данный момент за необоснованным назначением антибактериальной терапии при ОРВИ и частотой возникновения осложнений в виде затяжного бактериального бронхита? Следующее – это следствие широкого использования вакцин против пневмококка и гемофильной палочки.
Конечно, безусловно, спектр возбудителей данного заболевания сейчас сместился в сторону, ну, той же самой Moraxella catarrhalis, золотистого стафилококка, хотя это и не полностью так. У разных возрастных групп, поскольку с 2011 года в национальный календарь прививок включена вакцинация от пневмококковой инфекции. Также у нас дети получают вакцинацию от гемофильной палочки в составе комплексных вакцин, например, пентаксим, инфанрикс и другие. Однако даже непривитые взрослые порой меньше заболевают именно от этих инфекционных агентов, поскольку вакцинация большинства в окружении создает феномен коллективного иммунитета. Затяжной бактериальный бронхит– это маска неконтролируемой бронхиальной астмы. Действительно, в наших уже с вами обсуждениях ранее я упоминала, что при поиске причины длительного кашля в 50% случаев на фоне течения затяжного бактериального бронхита может у детей обнаруживаться бронхиальная астма, в том числе кашлевой ее вариант, для которой не характерно отсутствие, точнее, для которого характерно отсутствие изменений функции внешнего дыхания, либо они незначительны. Следующий вопрос– это провизорный диагноз. Это из разряда теории заговора фармкомпаний, что раз алгоритм лечения сводится к длительному применению антибактериальной терапии, то значит диагноз придуман фармкомпаниями, которые продают антибиотики, и конечно, это малообоснованный тезис, однако он имеет место быть в противовес вопроса об антибиотиках при ОРВИ. И, наконец, вопрос о том, что затяжной бактериальный бронхит может быть реальной причиной бронхоэктазов, так как при КТ-визуализации на момент этого заболевания бронхоэктазы могут обнаруживаться там, где их ранее не отмечалось. Все эти вопросы являются, еще раз повторюсь, дискутабельными, поскольку на сегодняшний момент каких-то научно обоснованных ответов на них нет. Следующий вариант причины затяжного кашля встречается довольно нечасто, но я решила включить его в презентацию, поскольку о нем сложно догадаться без помощи лор-врача, а порой даже и с его помощью трудно, поскольку характерен такой вариант далеко не для любого пациента, но иметь его в виду тоже следует. Это инородное тело в слуховом проходе или стимуляция нерва Арнольда. Ушную ветвь блуждающего нерва часто называют нервом Олдермена или нервом Арнольда. Это связано с отсылками к богатым жителям Лондона, которые на своих церемониальных банкетах предлагали гостям положить за ухо салфетку, смоченную розовой водой, вот как раз на место проекции этой ветви, убеждая, что это может улучшить пищеварение после банкета. Нервом Арнольда назвали в честь профессора Фридриха Арнольда. Почему же, собственно, не у каждого человека может встречаться такая проблема в виде излишней стимуляции? Потому что только у небольшой части людей ушной нерв является афферентным звеном ушно-кашлевого рефлекса или рефлекса Арнольда. Стимуляция ramus auricularis nervus vagi при надавливании во время отоскопии или чистки уха ушными палочками, чего, кстати, делать не следует, при наличии серных пробок или нахождении любого другого инородного предмета, например, горошин, бусинок, пулек, мелких насекомых и так далее, может приводить к тому, что ребенок будет кашлять. И, к сожалению, у маленького ребенка такой маленький предмет в ухе может находиться долгое время, поэтому причина не всегда выглядит очевидной, но ее стоит иметь в виду, обращаться к лор-врачам в поиске причины затяжного кашля в том числе. Дальше причина уже идет более такая популярная. Это инородное тело дыхательных путей у ребенка. Аспирация и проглатывание инородных тел чаще всего наблюдается у детей младше 3 лет. К наиболее распространенным инородным телам, попадающим в дыхательные пути, детей относится арахис до 55%
случаев. Другие орехи также могут встречаться, семена. Есть даже упоминание в литературе о том, что семена арбуза в странах Ближнего Востока чуть ли вот не конкурируют с арахисом в этом сегменте. Также может встречаться попкорн, частицы пищи, фурнитура и детали игрушек. Большинство аспирированных инородных тел у детей находятся в бронхах. Инородные тела в гортани и трахее встречаются реже, однако правый главный бронх шире и вертикальнее, чем левый, поэтому если все-таки инородное тело проходит дальше, то оно чаще попадает в правое легкое. Вот на схеме вы можете увидеть, как это выглядит. Дальше посмотрите вот такие фотографии, примеры органических и неорганических инородных тел, удаленных у детей. И, конечно, посмотрев на нее, я могу сказать вот тоже как молодой родитель, что ну вот не всегда можно от всего защититься в жизни, потому что такие мелкие предметы неочевидные, даже не знаю, как их вообще можно все учесть, чтобы ребенок никогда не смог такое вдохнуть или проглотить. Поэтому остается только надеяться, следить, чтобы в нужный момент вы оказались рядом. Конечно, детям в поиске причины затяжного кашля часто делают обзорные рентгенографии, и, казалось бы, инородное тело обнаружить в таком случае просто, но, к сожалению, не всегда все так просто. Эта картинка тому подтверждение, потому что вот, например, на левой картинке большинство тел инородных, они рентгенонегативные. То есть любой пищевой комок, рыбьи, куриные кости, если это уже речь о фурнитуре, то дерево, пластик, даже стекло. Это все рентген-негативные тела. И поэтому зачастую обнаружить их может помочь только бронхоскопия. Но с нее, конечно, обычно рутинное обследование никто не начинает. И еще одна причина затяжного кашля у детей – это психогенный кашель. Несмотря на то, что он является в некотором смысле диагнозом исключения, я лично нередко вижу, как его выставляют долго кашляющим детям. Это своего рода, ну, как бы тик получается, который может проявляться, когда там ребенок в дневные часы находится в окружении других людей. То есть обычно этот кашель отсутствует ночью, сам собой прекращается, если ребенок чем-то увлекается, и усиливается, когда происходит упоминание о кашле. Наиболее часто он встречается у детей подросткового возраста, в возрасте 9-14 лет, при недавно перенесенных стрессах, при наличии нескольких хронических заболеваний разных органов и систем, при проблемах в школе, психиатрических диагнозах, может быть проявлением СДВГ, которое, мне кажется, сейчас сплошь и рядом встречается не только у детей, но и у взрослых ввиду частого использования гаджетов, ярких каких-то клипов, картинок, звуков, рилсов и прочего, что мы так любим. И также при синдроме Туретта. При психогенном кашле нет улучшения ни на каких препаратах от кашля, противокашлевые, бронходилататоры, стероиды, антибиотики. Все это никак не отражается на течение этого кашля. Кашель не влияет на активность, на прием пищи, речь не прерывает ее. Итак, какие же важнейшие вопросы, которые следует задать родителям или пациенту, если он уже достаточно взрослый, при сборе анамнеза? В каком возрасте начался кашель? Чем раньше начался кашель, тем вероятнее его, то есть хроническая природа врожденная. Каков характер кашля, сухой или влажный? Насколько внезапно начался кашель? То есть при внезапном начале следует подозревать аспирацию инородного тела. Помогают ли бронходилататоры? Страдают ли ребенок или родители аллергией? При этом вероятный аллергический ринит, бронхиальная астма. Прекращается ли кашель, когда ребенок засыпает? Это может быть предиктором психогенного кашля.
Курит ли ребенок и курят ли родители? Тоже очень важный вопрос, нисколько не странный. И если ребенок, конечно, редко сознается при родителях в таком, но, наверное, имеет смысл остаться наедине с ним и попытаться все-таки узнать эту информацию, поскольку если вы бываете на улице, то сейчас вот такие вот совсем маленькие дети, 9-10 лет, нередко уже используют всякие курительные девайсы в виде ашкуди, вейпов, и в целом можно ожидать чего угодно. И этот вопрос точно будет уместным. Присутствует ли в доме какое-либо загрязняющее вещество из окружающей среды? Но это обычно может быть связано с профессией родителей, то есть такой анамнез социальный тоже обязательно нужно собирать. Какой характер носит кашель, да? Там, вот, например, есть всякие различные оттенки: металлический, музыкальный, кашель стаккато мы с вами обсуждали, приступообразный кашель, громкий, лающий и прочее. Есть ли признаки обструктивного ночного апноэ, увеличенной или миндалины? Сопровождается ли кашель покраснением лица, рвотой в конце приступа и репризами? Тут мы думаем о коклюше, правильно говорить, ударение на последний слог. А, ну, конечно, вот эти вот перечисленные симптомы здесь, они могут, наверное, обнаруживаться у совсем маленьких детей, потому что если это подросток, который заболел коклюшем, то у него будет, скорее всего, стертая картина. Поэтому я и говорю, что нужно при любом затяжном кашле исключать лабораторно это заболевание, потому что не всегда все так, как по книжке. Все зависит от возраста, от вакцинального анамнеза и так далее. При обследовании мы, конечно же, проводим исследование мокроты, и это может нам дать много ответов. Например, при обнаружении в мокроте синегнойной палочки мы можем подумать о муковисцидозе, но не только о муковисцидозе. Муковисцидоз, кстати, тоже, хоть и нам большое подспорье создает неонатальный скрининг, но бывают случаи, когда это заболевание может быть обнаружено даже у детей 6 лет. Такие случаи тоже в практике встречаются и не так уж и редко на фоне количества больных детей муковисцидозом. Конечно, синегнойная палочка — это не только предиктор именно муковисцидоза, но многих хронических заболеваний легких, при которых есть персистирующая инфекция в дыхательных путях. Эти дети обычно частые гости стационаров, реанимаций, и поэтому, ну, то есть как бы не совсем специфический признак, но сложность состоит в том, что у нас, конечно, сильная очень устойчивость синегнойной палочки к большинству антибактериальных препаратов на данный момент, и тоже нужно подходить к элиминации этого возбудителя с умом. Также могут обнаруживаться эшерихия коли, протеус сапрофитикус, клепсиела, ацинитобактер. При хроническом аспирационном синдроме это тоже может встречаться у детей, которые часто вынуждены лежать в реанимациях, под ИВЛ. Это их такая стационарная родная флора. Гемофильная палочка, стрептококкус пневмония, марокселла катаралис, золотистый стафилококк, как я уже сказала, могут быть возбудителями затяжного бактериального бронхита. При цитологии мокроты нейтрофилез может быть обнаружен. Это обычный показатель инфекции, инфекционного заболевания дыхательных путей. Эозинофилия может обнаруживаться в мокроте при бронхиальной астме, особенно при эозинофильной форме бронхиальной астмы, и липиды в макрофагах при аспирации молока, например, у грудного ребенка, тоже такое может встречаться. Вот тот самый алгоритм диагностики. Я не буду подробно сейчас его читать. Это алгоритм SubToDate, который я специально перевела для вас, адаптировала. Здесь он в оригинале называется алгоритм диагностики хронического кашля, поскольку, как я уже сказала в начале, в зарубежных источниках нет такого определения, как затяжной кашель, если это не касается затяжного бактериального бронхита. Алгоритм на 2 страницы, довольно подробный.
поэтому можно будет потом в записи или отдельным файлом выложат ребята презентацию, можно будет подробнее посмотреть. Здесь мы уже отчасти обговорили некоторые моменты при разборе отдельных заболеваний. К общим принципам лечения кашля относится исключение воздействия на ребенка табачного дыма как важного такого аэрополлютанта и других загрязнителей окружающей среды. То есть должна быть какая-то гигиена бытовая. Необходимо постараться установить точный диагноз, прежде чем назначать этиологическое лечение. Необоснованно и не показано эмпирическое лечение хронического кашля антигистаминными препаратами, ингаляционными стероидами, бета-2 агонистами, да, бронходилататорами, антагонистами лейкотриеновых рецепторов и антацидами, тоже уже об этом упоминала. И вот дальше вот такая картинка, мне она очень понравилась, потому что нередко, мне кажется, педиатры попадают под действие такого пациентского абьюза, когда от нас требуют какой-то волшебной таблетки, а мы тоже хотим все-таки как-то ответить на эти попытки на нас надавить, и вот лишь бы только отмахнуться, назначаем абы как препараты из тех групп, которые я сейчас перечислила. Но это никак нам не помогает, кроме как просто оттягивает, какие-то важные симптомы, на которые стоит обратить внимание. Процесс диагностики не всегда бывает легким, он может быть длительным, требовать каких-то временных затрат, иногда материальных. И поэтому, конечно, пациенты или их родители, они не хотят этим заниматься, хотят лечения здесь сейчас. Вот желаю вам, чтобы вы не стали жертвами таких обстоятельств, и у вас получалось в большинстве случаев все-таки лечить уже поставленный диагноз, а не симптомы какие-то отдельные. На этом, в принципе, я заканчиваю. Спасибо большое за внимание. Передаю слово Марату. Да. Мария, спасибо большое за интересную лекцию. Я думаю, было интересно, стопроцентно и познавательно. Если есть какие-то вопросы, обязательно задавайте, мы еще подождем. Но если у вас возникнут вопросы, и вы хотите поподробнее что-то спросить, мы специально вот сделали такие ссылочки на телеграм-канал Марии, где она делится полезными материалами, ведет свой блог. И я думаю, стоит подписаться. И если что, вы пишите в комментариях, и я уверен, да, Мария, что вы ответите всем, скажете, Да. расскажете. Мне Я кажется, еще не я еще небольшая звезда в "Телеграме", поэтому отвечаю всем. да, да, поэтому поддержите подпиской, этому будет очень приятно, и 100% Мария этого заслуживает после такой великолепной лекции. А сейчас я посмотрю по вопросам. Если будут вопросы, мы на них обязательно ответим. Если нет, то запись эфира сохранится. И мы, конечно же, еще и продублируем, классные моменты, схемы, алгоритмы в телеграм-канале. Вот, и, укажем телеграм-канал Марии. Подождем еще минуточку. Мгм. Если есть. Ну, я как понимаю, пока вопросов нету. Вот. Ну, хорошо, тогда мы будем заканчивать. Мария, спасибо тебе большое. Спасибо всем нашим, зрителям, которые сегодня присутствовали. И я всем желаю хорошего вечера. Спасибо, до свидания.